Я часто слышу его, когда принимаю душ. Сначала я списывала это на игру воображения. Но знаете, кажется, что хлопнула дверь, и кто-то зашел в квартиру, а выходишь из ванной и никого нет. Просто звуки из подъезда слышны отчетливее всего именно в этой части квартиры. Но со временем я понял, что этот стук не похож ни на что другое, и появлялся он только тогда, когда я стоял под струей воды. Стоит только выключить душ, как все тут же прекращается. Скажу вам честно, это чертовски жутко. Да, я вызывал сантехников, они проверяли все трубы, но ничего не нашли, и я снова остался с этим звуком. И еще с огромным счетом за оказанные услуги. Стук появился неожиданно, всего неделю назад, но уже успел отбить у меня всякое желание подолгу нежиться под душем. Я приглашал друзей, но они ничего не слышали и, кажется, начали считать меня немного сумасшедшим. А сегодня к этому жуткому и настойчивому звуку прибавились хрипы. Можете считать меня трусом, но я тут же выскочил из кабинки и кое-как смыл остатки шампуня и геля в раковине на кухне. Утром в полусонном состоянии я по привычке побрел в ванную. Продирая глаза, я взглянул в зеркало, и прилив адреналина мгновенно скинул с меня остатки сна. В мутноватом отражении на меня смотрела уставшая женщина. В ней не было ничего особенного, кроме, может быть, неестественной бледности. Решив, что не до конца проснулся, и это просто реакция организма на стресс, я включил воду, чтобы умыться и, наконец, вернуться в реальность. Как только из крана полилась вода, я услышал уже привычный мне стук. Я буквально сунул свою голову под кран с ледяной водой, и звук усилился в несколько раз. Осознание происходящего пришло довольно быстро. Я взглянул в зеркало. Женщина, изменившаяся до неузнаваемости, стучала в стекло с такой яростью, что казалось, вот-вот разобьет его. Ее лицо распухло до невероятных размеров, кожа почернела, а глаза застилала белая пелена. В ванную окутывал невыносимая вонь гниющей плоти. Паралич, сковавший меня, наконец ослабил свои объятия, и я выскочил в комнату, едва не споткнувшись в порог. Одевшись за доли секунд, я буквально выбежал из квартиры. За своей спиной я все еще слышал этот неистовый стук. Возвращаться домой не хотелось. Я остался на пару дней у своих друзей, но вечно скитаться я не мог. Зайдя в подъезд, я встретил соседку, которая, схватив меня за рукав, взахлеб начала рассказывать, что произошло за дни моего отсутствия. Оказалось, что у женщины, живущей надо мной, случился инфаркт, когда она принимала ванную. Так как у нее не было родственников, и она вела довольно отшельнический образ жизни, ее обнаружили только тогда, когда запах уже распространился на несколько квартир. Она пролежала в воде несколько недель, прежде чем ее нашли. Эти новости повергли меня в шок. Вернувшись в свою квартиру, я еще долго не мог заходить в ванную. Со временем страх ослаб. Я больше не слышал этот жуткий стук, хотя он до сих пор иногда преследует меня во снах. И если вам понравился рассказ, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик. Таким образом я буду знать, что вам нравится, а вы не пропустите следующий рассказ. В любом случае, спасибо за прослушивание и всем хорошего дня, ну или хороших снов.